Итак, первое, с чего мы начнем, это с огня, с первого слоя, так сказать. Мы возьмем лимонный, не лимонный, а теплый желтый, вот такой приятный желтенький цвет. Чуть-чуть в него добавим красного, вот буквально, масенькую кнопочку такую, чтобы цвет был более теплый, он должен получиться более горячий. Просто желтый, он у нас просто желтый, а мы делаем такой более горячий желтый, еще не оранжевый, но уже цвет такой тепленький. И очень много водички. Очень много водички. И начинаем наш огонь прокрашивать. Оп. Так, водянисто, полупрозрачно. И смотрим, у нас должны оставаться прям практически белые мазки, вот, например, в этой части огня, да. То есть проходиться мы можем по всему огню, но вот в некоторых местах я прям советую оставлять белые участки. И не спешим, смотрим внимательно на наш референс. И проходимся там, где у нас точно вот прям ярко выраженный огонек. Пусть лучше где-то светится белым, да, полупрозрачным, чем наглухо мы сейчас все закрасим, и у нас потом не вернуть будет этих белых мазков. Постепенно будем набирать, постепенно будем делать цвет более огненный, более насыщенный. Но стараемся оставлять вот эти белые мазки. Так. Сюда. Сюда. Здесь у нас огонек. Угу. Там тоже у нас все в таком огне. Тоже, да? Помним про белые мазки. Так, там тоже может оставаться какие-то белые, потому что прям раскаленное что-то, оно прям выглядит белым. Поэтому вот нам вполне этот белый может и подойти. Ну, еще можно немножко пройтись вот такими желтыми мазками по вот этим мысикам, которые торчат огненным, да. У нас же здесь есть такие, как усики огня. Вот по ним тоже можно пройтись. Вот. Чуть-чуть тут размою, чтобы он был помягче, этот огонек. И контуры казались более такими размытыми. Хорошо. Теперь к этому желтому добавим чуть больше красного, и у нас цвет уже тоже будет еще желтый, но уже такой более насыщенно горячий. Я все еще делаю полупрозрачно. И смотрим. Вот здесь по нашему бревну идет более такая ярко-оранжевая история, да, то есть он вообще здесь такой более в оранжевом огне, как будто бы. Так. Здесь тоже. Вот тут, вот в этой левой части, вот в этой выпуклости много такого более оранжеватого цвета. То есть я вот сюда добавляю. Видите, не по всему огню сразу, а где-то вот такими тонкими тоже мазками, тонкими огонечками стараюсь добавлять. Чтобы цвет постепенно набирал силу и постепенно из желтого переходил в такой более насыщенно огненно-красный. Так, чуть подразмываем опять-таки. Не хочу никаких ярких жестких границ, особенно в огне. То есть это должно быть такой перепады между светлым, темным, каким-то оранжеватым. Вот здесь помним, да, более насыщенный светлый цвет. Ну, вот тут вот можно добавить вот сюда оранжевиночки. И вот туда поднимается. Здесь будет более такой оранжевый. Вот тут можно сделать тоже.
Смываю. Постепенно будем набирать, не спеша, чтобы цвет смотрелся более так натурально. Так, продолжаем тоже вот этим оранжеватым. Вот туда добавим. Здесь тоже у нас не просто желтый, да? А тоже есть такой эффект оранжевинки. Так, по бревну тоже смело можем проходиться. Оно у нас пусть и коричневое, но все равно в огне, поэтому... Так. Хорошо. Угу. Постепенно, да, набираем, помним об этом. Окей, пусть немножечко подсохнет. Я сейчас займусь нашими бревнышками. Бревна у нас, по сути, такие темные. Они здесь не будут сильно какими-то яркими или с белыми бликами, поэтому я беру коричневый, да, вот прям насыщенно коричневый. Можно хорошенечко его замесить себе. Чуть-чуть рядышком сделать такой коричнево-красный, чтобы тоже такой цвет был более горячий. И еще рядом себе можно сделать замес коричнево-фиолетовый. Это для темных мазков, для самых темных кусочков дерева. Вот так. Отлично. И теперь продолжаем рисовать. Беру коричневый, коричневато-красный и начинаю проходиться по нашему дереву. Я не буду оставлять белых прожилок, да, то есть лучше прожилки пусть будут все светло-коричневые. Если нам хочется где-то что-то сделать посветлее, пусть лучше это будут светло-коричневые прожилки, но не белые. Ну и возле огоньков, язычков пламени, естественно, стараемся работать так понежнее, чтобы эти язычки пламени не перекрывать полностью. Так. Здесь у нас, напоминаю, видно дерево. Ну и вот в этой части огня прям прозрачно можно прорисовывать. Убираю о салфетку излишки влаги и цвета с кисточки, да, ну и тем самым подчищаю кисть, и у меня получается более легкий такой эффект дерева. Вот. Да, есть ощущение, уже есть ощущение огня именно на наших досках, на нашей древесине. Напоминаю, что стараюсь не делать белых дырок в дереве. Наоборот, хотим сделать светлое, вот делаем это светло-коричневым. А вот тут внизу и вот тут по бортику прям смело берем наш фиолетово-коричневый цвет и добавляем. Здесь не будет сильно ярких белых оттенков, белых полосочек, белого блика. Почему? Потому что дерево сгорает, дерево подпаливается, да, и вот такими полосочками прям горит, и его можно смело здесь полосочки намечать. Так, вот сюда тоже. Вот так, да, то есть такое получается дерево, которое горит. Там, где много света, я оставила светло-коричневый, но в целом вот у меня появились полосочки, которые отвечают за такую поджаренность, назовем это так. По нижним бревнышкам та же самая история. Можно брать коричневый, коричнево-красный тоже отлично подойдет. И, собственно, сначала проходимся более таким светловатым оттенком, но белого практически не оставляем. Лучше мы потом какие-то блики поставим белой гелевой ручкой. А уже коричнево-фиолетовым делаем
внизу. Тут, например, вот это бревно прям вообще темное-темное. Вот я его темным-темным и прохожусь. Так, ну и тоже, да, по полосочкам немножко. Огонечки стараюсь не закрывать, не замазывать. Так, отлично. Смываю кисточку, здесь делаем чуть посветлее коричневый. Так. Угу. Ну и в тех досточках делаю то же самое. Коричневый, коричнево-фиолетовый. И проходимся. Они там сильно яркими могут быть. Вот тут вот, кстати, могут быть поярче, потому что там света больше этого огненного. А вот тут можно и потемнее делать. Угу. Так. Сюда побольше. Сюда тоже. Туда тоже. Так. Немножко, да, отбиваю бревнышки друг от дружки, чтобы они отличались. Чуть-чуть. Цвет вроде бы один и тот же, но в общем и целом бревнышки получаются разными. Там можно прям даже с оранжевинкой, чем-то таким красноватым пройтись, потому что там в огне будет. Все в огне. И, кстати, таким цветом тоже можно немножко вот тут снизу сразу ярко-красным, таким оранжевым пройтись. Вот здесь, именно в нижней части, чтобы у нас там чувствовался тоже блеск огненных таких деталей. По бревнышкам можно пройтись. Прям ярко-красным каким-то, да. Так. Вот. Вот так. Угу. Хорошо. Вернемся к нашему огоньку и начнем, точнее продолжим рисовать сам оттенок огня. Желтый плюс красненький. Делаем более такой насыщенный уже оранжевый. Водичка, то есть полупрозрачно все равно. И начинаем тут уже проходиться более таким оранжеватым цветом, то есть добавляем уже новый оттенок. Смотрим, здесь у нас может быть побольше этого оттенка, да. Вот где-то вот здесь. Так. По самому бревнышку. Ну и на самом деле на само дерево, на цвет дерева тоже можно этот оранжевый наносить. Он будет немножко нам просвечивать и создавать, в общем-то, нужный эффект горящего дерева. Так. Здесь. Так, смываю кисточку, сразу немножко размываю, чтобы более плавные получались язычки пламени. Здесь вот у нас. Я как бы добавляю такими мелкой мозаикой, чтобы у нас постепенно набирались оттенки. Не наглухо перекрашиваю желтый более оранжевым, да, цветом,
А чтобы у нас плавненько перетекало из светло-желтого в оранжевый, в желтенький, в более насыщенный, из желтенького вот в такой оранжевый. И где-то тут вот по бортику как-то так прям идет. Тут прям посильнее тоже. Вот еще делаю себе замес желтый и красный. Делаем такой насыщенный оранжевый. Водичку не забываем. Вот сюда добавляем. Вот где-то такими прям уголочками. Так. Смываю кисточку, немножко размываю водичкой. И более четкие, но вполне себе симпатичные огненные мазки. Главное сильно не спешить, не перебарщивать, чтобы у нас это все получалось постепенно и красивенько. Хочется, чтобы было более так красивенько. Вот так. Да, вот такие прям огненные огненности. Где-то их может быть чуть побольше, чтобы тоже не получилось, что у нас вся такая история одинаково полосатая. Где-то побольше, где-то поменьше. Так, хорошо. Опять-таки возьму еще более темный цвет, возьму фиолетового побольше, можно там с коричневым, можно немножко зеленого в него добавить, чтобы цвет получился более такой темный, холодный. И вот таким прям практически черным цветом пройдусь опять-таки по вот этим бревнам, вот ближе к огню, чтобы у меня прям получались такие подпаленности уже черные, как будто бы оно тут сгорело уже в уголь. Парочку таких прям черных полосочек. Так. Вот здесь, например, тоже. Вот этот кусочек сделаем потемнее. Он у нас прячется за ту часть бревнышка. Так. Ну и туда еще. Вот. Угу. Отлично. И камешки сейчас сделаем, пока наш огонек подсыхает. Камни сделаем такие серовато-зелененькие, да, то есть я возьму опять-таки фиолетовый, смешаю с темно-зеленым, и немножко добавлю сюда голубого цвета, чтобы цвет получился более холодный. Зеленый, темный, синий, голубой точнее, и фиолетовый. Еще раз фиолетовый, зеленый дает нам такой цвет индиго. И, собственно, немножечко голубого. И вот наш цвет камней, да, как раз то, что мне нужно, только я делаю его полупрозрачным, водичкой и разбавляю вот по камешкам. Сверху камешки могут быть светлее, вот сюда вниз более темные. Можно сразу взять немножечко охры и прям добавлять в камни, и они тогда будут смотреться более натуральными. Прям охрочки добавляю, камешки смотрятся более натуральные. Сверху, да, еще раз говорю, более такая светлая и пятнистая история. Снизу может быть история потемнее. Ну и камни тогда выглядят естественно, как будто бы они на свету от костра. Тоже очень красивый такой эффект получается. Так. Сделала плотную такую замазку. Теперь вывожу наверх более такие светлые
тяп-ляпочки, как бы фактуру камня, да. И можно сразу брать немножечко охру и капать в камешек, так, чуточку охры. Тоже будет хорошо. Так. Так, немножко охры. Вот сюда. Вот, да, вот такие у нас камни получаются. Тоже очень классные, фактурные, прям настоящие. Потом внизу я сделаю еще больше темного цвета, и они будут смотреться еще объемнее. Вот тут потемнее. И вот тут тоже потемнее. Смываю кисточку и начинаю туда разводить наверх более светлыми мелкими пятнами. Так. Смываю кисточку. И не забываем про охрочку. Можно немножко охрочки добавлять. Это создаст и эффект более такого, ну, натурального камня, да, что он не просто там серо-зеленый какой-то. И, ко всему прочему, это еще и сделает такой легкий отцвет от костра. Тоже, что неплохо, на мой взгляд. Так, беру опять-таки самый плотный вот этот темный цвет и прохожусь по нижней части камешков. Там, где камешек за камешек прячется, тоже можно потемнее сделать. И в нижней вот этой части обязательно. Так. Так. Смываю кисточку. Немножечко помогаю здесь так перейти на светлую сторону. Назовем это так. И здесь то же самое. То есть у меня кисточка без воды. Буквально я ее помыла, отжала салфетку и вот слегка-слегка влажным кончиком вот делаю эту фактуру. Потому что если на кисточке будет очень много водички, все растечется, да, будет очень трудно управлять, и камешки получатся такой одной большой общей мокрой массой. А так вот они смотрятся как раз-таки очень натурально. Все, они подсыхают, а мы можем вернуться к нашему огню. Так, возвращаемся к нашему огоньку. Опять-таки делаю ярко-оранжевый, уже можно такой прям понасыщеннее красный брать, да, уже прям ух. Так, и продолжаем добавлять красные оттеночки, более такие насыщенные, яркие, там вот сюда можно добавить, туда, вот там немножечко, так. Ну, вообще по бревну, да, как я уже говорила, здесь может быть более такой оранжевый оттенок, более плотный, назовем его так. Смываю кисточку, делаю чуть нежнее, так вот прям его на несколько язычков развожу такими более акварельными планами, да, чтобы это был не просто один яркий большой кусок, а такой плавный переход из одного цвета в другой. Так. Сильно краснить не хочу, я хочу оставлять такой светлый огонек, поэтому много красного оттенка добавлять не буду, но немножечко можно. Хочется немножко более общих мазков, сейчас они такие мелко раздрозненные, а хочется чуточку общности какой-то. Так. Хорошо. Отлично. Пусть пока наш огонек подсыхает, а мы сейчас займемся фоном. Фон у нас будет такой темненький, насыщенный. И для этого, в принципе, мне
подойдет наш вот такой вот сероватый цвет, но я все-таки буду делать больше упор на фиолетовый. Почему? Потому что на фиолетовом фоне наш огонь будет смотреться интереснее. Но я все так же смешиваю фиолетовый с зеленым, с темно-темно-зеленым. Получаю такой цвет индиго, но фиолетового все-таки беру больше за основу, чтобы смотрелось интереснее. Зеленый и фиолетовый. Фиолетового побольше. Вот, у меня такой прям мощный замес. И сейчас начнется интереснее ситуация, потому что возле огня и костра нам в идеале делать четкий контур. Но чем дальше мы уходим, вот к тому приближаемся бортику, который я намечала изначально, туда лучше размывать и делать не совсем такой прям яркий. Поэтому я вот беру и стараюсь сразу как-то так интересно разводить вот сюда к контуру вот эти мазки. Возле огня, возле бревен я стараюсь сделать как-то так. Ну, не то чтобы прям черным-черно, тут же как раз-таки огонь горит, поэтому здесь не будет черным-черно, да? Но главное, чтобы вот сюда к контуру, к краешку, который мы намечали, была более хаотичная раскраска. Тогда у нас получится такой красивый, интересный фон. Так. Я прям прижимаю плашмя кисточку, и вот она у меня тем самым создает как бы нужный мне эффект. Так, водичка. Поехали. Вот тут вокруг огонька аккуратненько обхожу. Ну и, в общем, здесь у нас начинается, конечно, такая миниатюрная работа, похожа на ювелирную. Нам важно не закрасить все язычки пламени, оставить их такими красивыми акварельными, при этом аккуратненько обойти всю вот эту вот красоту. Ну, в общем, короче, сейчас здесь будет интересно, поэтому начинаем не спеша, не торопимся. Я вот туда внутрь прям завожу тоже такими же неровностями, чтобы у меня огонек выглядел реалистично. И если возле костра будут оставаться, возле огня точнее, мелкие вот такие белые дырочки, в этом ничего плохого нету. Наоборот, в этом будет своя прелесть. Контуру подвожу вот так, да, плашмя кисточку кладу и как-то вот такими неровными мазками привожу к контуру. А возле огонька стараемся как-то так поаккуратней. Плашмя ничего возле огня не делаем. Иначе получится не тот эффект, которого мы хотели добиться. И напоминаю, что какие-то мелкие белые дырочки, какие-то отлетающие от огня, вот такие пузырьки огня можно делать. Это как раз-таки будет хорошо. Так. Вот так. Вот у нас уже огонь сразу заиграл, да, то есть на белом фоне он терялся, а вот на таком темном фоне он прям сразу заиграл. Ну, собственно, ради этого, наверное, огонь мы и разжигаем, чтобы у нас был свет, тепло, уют. И вот как раз-таки в темноте нам огонь и дает этот уют. Мы как-то чувствуем себя более защищенно, что ли, когда рядом с нами есть огонь. Мы знаем, что мы не замерзнем, что нас не съест, наверное, животное какое-нибудь там лесное, страшное. И чувствуем себя более комфортно. Так, продолжаю. Видишь, у меня фон не закрашен однородно, как-то ровненько. Нет, он у меня такой местами активнее, местами прозрачнее. Это как раз-таки опять-таки дает нам эффект, дает нам создать эффект такого рассеянного света. Так, здесь обязательно тоже, да, мы потом прорисуем в огне вот все эти луночки. Сейчас так, чуть-чуть только яркую самую наметила. Так. Оп, оп.
Так, контур, да, помним, такой неровный делаю контур. Просто кисточку плашмя подвожу к краешку. Вот так. Ну, а тут чуть аккуратнее. Оп. Вот так. Даже если где-то белыми будут заканчиваться вот эти все наши огненные истории, это тоже имеет место быть. В этом отлично, наоборот, такой яркий рассеянный свет. Так. Здесь немножечко уже покороче. Как-то так. Угу. Ух, продолжаем. Так, с водичкой не забываем. Так. Ну и к контуру подходим более вот так вот широко и шершаво. Угу. Едем дальше, продолжаем нашу вот эту вот историю с огонечком. Так. Внизу можно делать более плотный тон. Сейчас объясню почему. Потому что внизу все-таки меньше света от огня попадает. То есть вверх он как бы так ярко идет. К контуру не привожу наш темный фон прямо к контуру. Не к контуру, точнее, а прямо к краю листа, да. Все-таки стараюсь, чтобы у меня этот фон заканчивался как-то так поинтересней. Не прямо возле наших краешков листа. И вот сейчас немножко еще сюда на передний план сделаем тени от камней, чтобы тоже реалистично, да, все смотрелось. Тени от камней должны быть темнее самих камней. Так что здесь можно смело подтенять. И немножко размою тоже, да, так вот. Ну, у нас здесь есть вот этот тоже контур, дальше которого не стоит уходить. И я вот по нему и прохожусь. Так. Возле камней потемнее. Чем дальше от камней, тем может быть и посветлее. Вот так. Угу. Еще чуть-чуть. Вот такая вот история. Хорошо. Так, и теперь этим же цветом мы пройдемся немножко внутри костра. Что это значит? Это значит, что я делаю сейчас цвет более такой прозрачный. И смотрим внимательно, где у нас прям дырочки-петелечки внутри костра видны. Да? То есть мы их себе намечали. Вот желательно их тоже наметить, что вот внутри костра есть какие-то тут мелкие ромбики, такие вот как прожилки между огненными кусочками. Так. Где-то они прям поярче могут быть, где-то полупрозрачными. Уж прям их супер яркими тоже делать не обязательно. Ну, прям черными, да. Здесь, например, мне тоже ярко виден такой. Ну вот,
такой полупрозрачненький. За счет этого тоже будет разный эффект толщины огня. Где-то он будет совсем такой неплотный, да? А где-то поплотнее. И вот такие дырочки прорисовываем внутри нашего костра, чтобы у нас тоже здесь появилась интересная такая внутренняя часть. Не только контур, но еще и вот такие всякие дырочки и затемнения. Прожилки, назовем их так. Но тоже не перебарщиваем, совсем чуть-чуть их делаем. Где-то лучше коричневатостью добавим. Так, ну немножечко вот тут дырочки. Так, вот тут у нас такая активная, да, дырочка. Вот здесь можно как-то так прервать огонек, чтобы не было тоже такой прям полосы ровной. Вот мы их немножко прерываем. Огненные дырочки. Язычки пламени, точнее. Так. Главное не переборщить. Да? То есть главное вовремя остановиться. Чуть-чуть. То есть и они в основном в верхней части, такие прям активно темные, они в основном в верхней части. Чем сюда ниже, ближе к бревну, тем, конечно, они уже будут прозрачнее, менее заметны, потому что здесь огня больше, он здесь более плотный, потому что здесь от нескольких сразу бревен идет как бы жар, а вот в этой части может быть и побольше. Так. Тут обрисовать поаккуратнее. Не обязательно прям ровненькие такие делать язычки, прям язычки. Нет, это может быть какие-то прерывистые такие дырчатые непонятной формы элементы. Отлично. Ну и сейчас еще, наверное, возьмем коричневатый, такой коричнево-красный цвет, вот коричнево-оранжевый, да, более такой плотненький. И сделаем немножечко тени еще на огне. Таких еще плотненьких оттенков добавим. Где-то тут в прожилке, в промежутке. Коричневый и на базе нашего оранжевого. Как раз получается нужный эффект. Это затенение между деталями, чтобы в огне тоже получился, грубо говоря, дальний внутренний план. Звучит, конечно, все волшебно. То есть, вот, например, здесь у нас язычок пламени выходит на передний план, а нам нужно немножечко его приглушить туда-назад. Поэтому берем такой коричневато-оранжевый и добавляем тени. Тени на нашем огоньке. Здесь тоже можно чуть-чуть добавить. Смываю. Чуть размываю. То есть у меня здесь белого много осталось, да, ярко-желтого, местами оранжеватый. Сейчас даже хочется немножко красненького, прям ярко-красного взять. Ну, чуть-чуть можно в оранжевый увести, в более насыщенный красный. И пройтись еще там, например, вот здесь, чтобы у нас прям такой прям ярко-красный язычок пламени шел. Где-то вот тут капельку, да, чтобы такое прям, горело-горело. Чтобы, как горело.
красный и чуть-чуть желтого. Более насыщенный, более опасный, немножко опасного такого цвета добавить. То такой сейчас огонь получился весь из себя манящий, приятный, добрый как будто бы, да, а нам нужно немножечко сделать его опасным. Так. И на кончиках тоже. У меня сейчас все кончики такие светлые, но если присмотреться, можно увидеть, что они тут тоже местами с оранжевинкой, поэтому добавляю. То нету тут такого, что все кончики прям светленькие. Нет, они тоже у нас неровно светлые и имеют какие-то такие покраснения. Угу. Все, мне кажется, стоит остановиться, да, главное вовремя это сделать. Мы сейчас еще немножко в деталях прорисуем белой гелькой и черным линером, немножко прорисуем детали, и наш скетч будет готов. Беру черный линер и сейчас немножко пройдусь больше по нашим бревнышкам, особенно там по некоторым, которые там внутри, сзади. Хочется больше добавить каких-то таких черных контрастных кусочков, как будто там уголечки такие светятся, да. Ну вот я прорисовываю такие, прям подштриховываю. И как будто бы там угольки такие, да, неровные. Здесь тоже можно немножечко вот этих угольков создать эффект. Чуть так подштриховать там черноты, и будет создан эффект уголечков. Так. Так. Тут вот по огоньку немножко. Там вот эту досточку хочется затенить, зачернить. Потому что она как бы сзади, она дальше, она глубже. Может быть, она уже изгорела. Но она по цвету как верхняя доска, поэтому я ее сейчас подштриховываю, она уйдет сразу на дальний план. Вот здесь черным. Она сразу туда уходит на дальний план, и вот это бревнышко выходит вперед. Так. Хорошо. По камешкам, мне кажется, тут все хорошо. Я бы даже уже и ничего не штриховала. Тени есть. Беру белую гельку. И здесь немножечко покружим, повертим. Во-первых, по нашим вот этим бревнышкам можно создать легкий эффект бликов на верхних частях бревен, чтобы было ощущение, что вот они горят здесь, да, чуть-чуть. Вроде как белого быть не должно, но чтобы не было все гипертемным, можно создать немножко эффект таких полосочек. Ну и, конечно же, в сам огонь мы тоже добавляем белых мазков, белых штришочков, особенно там, где хотим что-то вытянуть на передний план, какой-то такой, да, мелкий кусочек какой-то огня. И тем самым у нас все начинает еще сильнее гореть. Здесь, возле нашего огня, костра, мы можем смело делать вот такие какие-то мелкие финтифлюшки, точечки, да, какие-то, как будто бы горит, как будто бы вот от костра отлетают вот эти мелкие красивые угольки, или как они там еще называются, да, то, чем можно себе прожечь одежду. Вот от нашего костра такие штучки могут отлетать очень красиво при помощи белой гелевой ручки. Так. Опять-таки какие-то контуры, если не хватает где-то, да, более яркого какого-то кончика. И вот можно белой гелькой это все намутить. Внутри тоже прохожусь белым ажуром таким, чтобы вот прям чувствовалось,
чтобы прям чувствовалось. Тут вот в этой части можно немножечко белесовости добавить. В нижнюю не добавляю, потому что там прям уже подпалилось, там наоборот сгорело, там не будет у нас. А вот по верхней части бревнышек можно немножко добавить. Будет эффект такой, горящий эффект, в общем. Так. Здесь вот огонечек, да, немножко замазался. Вот мы его хоп-хоп и выводим на передний план. Вот он уже спереди нашего бревнышка. Там тоже такие, как подраскаленные уголечки. Тут. Угу. В общем-то, хорошо. Мелких точечек каких-то вот тут вот вокруг можно навести. Такое получилась послойная работа с огнем, да, нету такого, что мы просто взяли и двумя мазками весь этот огонь нарисовали. Нет. Вот он так постепенно набирался, потом даже затенялся, и за счет этого получается такой более реалистичный эффект. Так. По камешкам, если вдруг вот здесь замазались, они стали темными, то вот по верхней границе камешков можно тоже бликами поблестеть. У меня, в общем-то, все хорошо, у меня блестят, мне не нужно. Ну вот тоже можно белыми себе эффектами сделать. Или там, например, фактуры добавить, если все закрасилось, если все камешки утекли друг в друга. Ничего страшного, вот немножко белой гельки спасет положение. Все, наш красивый вот такой вот прям огненный скетч готов. Получилось очень, мне кажется, атмосферно, интересно. Я ставлю небольшую подпись. И вуаля, наш огонь и костер готов.